Так как скоро Новый год, то в этом видео будет текстурпак, связанный с Новым годом. Всем привет, друзья, с вами я, Кроныч, и сегодня у нас будет выживание, связанное с динамитом. Оно связано с динамитом тем, что на меня каждые 10 секунд будет падать. Первое, что я сделал, это я нажал на кнопку, и на меня упал динамит. Вдалеке я заметил остров с деревьями и поплыл к нему. И после этого я совершил свою самую первую ошибку. Я подумал, что система заглючила и на меня не падают динамиты, поэтому просто тупо замер. Это была моя первая смерть, но, поверьте, их будет гораздо больше потом. Я опять направился к этому острову. Дальше произошло обычное. Я начал рубить дерево и все такое. Скрафтив свой первый верстак, я понял, что стоять тут лучше не надо. И на меня чуть не упал динамит. Я решил скрафтить себе кирочку и начать копаться вглубь, потому что там динамиты меня не достанут. Погнали. Мое копание происходило примерно вот так. Я немножко подкапывал под себя, потом ставил над собой блоки, чтобы TNT меня не достали. Так происходило несколько минут, пока мне нежданно повезло. И да, когда вы увидите эти алмазы, то не удивляйтесь, это просто такой текстурпак. Я очень сильно обрадовался и скрафтил себе железную кирку. Скопал алмазы, там их было 6. Я скрафтил алмазную кирку и пошел выбираться наружу, потому что мне нужно было сделать очень много всяких дел. На улице меня не ожидали особо веселые новости, потому что, как я вышел, я заметил железо и, пожадничав, начал его добывать. Ну и, конечно же, по канону умер от динамита. После этого я начал плыть к другому острову. Там меня ждало много всяких плюшек. Сначала я нашел данж, там где был сундук, но потом мне что-то нежданно не фартануло, и меня убил динамит. После этого гадкого динамита я все-таки вернулся и забрал все свои вещички. И пошел искать новое место для проживания. Но потом я понял, что негде будет жить, потому что TNT все будут уничтожать, и поэтому я придумал гениальную идею копаться вниз дальше. Когда я дождался, чтобы динамитов не было, я начал копать под себя старым способом и закладываться землей. И у меня почему-то было 3 факела, хотя было 4. Мистика. После копания под себя я нашел небольшую пещеру. Сначала я не очень обрадовался находке, начал застраиваться блоками и готовить свою говядину. Но потом оказалось, что это было просто мое спасение, потому что там была лава, из которой я смог построить портал. Кстати, во время всей этой перемотки я нашел спаунер. И там заспаунился зомби, на котором была золотая броня. Я ее надел. Вот, смотрите. Я нашел еще 2 изумруда. И в итоге у меня оказалось их 3, потому что 1 я нашел в сокровищнице и 2 в пещере. Это первый изумруд, кстати. А вот это вот второй изумруд. Все, теперь у меня 3 изумруда. А еще у меня есть достаточно обсидиана, чтобы построить портал. От этого динамита я, кстати, очень сильно обосрался. Не будем о грустном. Мое железо переплавилось, и я сделаю себе броню.
Что ж, мое самое первое попадание в ад было не особо удачным. Сначала я решил поискать крепость читерским способом. И, кстати, сначала я подумал, что на меня не падают динамиты, но потом это оказалось не так. Я решил вести команду Locate, но очень дико тупил, потому что не знал, как по-английски адская крепость. И знаете, как это? Fortress, вон там, 4-я по списку. И, похоже, Майнкрафт понял, что я читерю, и у меня вылетел Майнкрафт. И я безуспешно пытался найти адскую крепость с помощью команд, но у меня, конечно же, ничего не получилось. И я решил построить мостик. Ну, хотя бы это. Когда я понял, что в аду падают динамиты, это когда я увидел вот эту лаву, которая наверняка появилась тут из-за динамита. И я понял, что от динамитов мне не будет покоя. Что ж, знаете, на чем начались мои мучения? На том, что мне нужны были блоки, чтобы построить какую-нибудь сторону, чтобы найти адскую крепость. Я решил строиться вправо, но для этого мне нужны были блоки. Когда я вскопал, по-моему, нужное количество блоков, я начал строиться, и произошла ужаснейшая вещь. Очень ужасная вещь. После той смерти у меня дичайше бомбануло. Но я все-таки смог освоиться и нашел крепость. Убил там несколько эфритов и... Угадайте, засняла ли это моя камера? Не, нифига. Поэтому в качестве пруфов я предоставлю вот это видео. Вот здесь вот я иду без вещей, потому что я положил их в сундук. Ну вот, смотрите, тут крепость была. Все, пруфы есть. И, кстати, во время съемки этого видео TNT убили одного гада. После того, как я добыл нужное количество палок, я пошел добывать эндерперлы и скрафтил око края. 14 штук. Думаю, этого мне хватит. На нахождение крепости у меня ушло очень много времени. Очень много времени. Очень! Но я все-таки смог это сделать. Ура, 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 ура! Вот крепость. Наконец-то я ее нашел. Несколько минут хождения. Портал найден. Отлично. Ломаем спавнер. И закладываем наши глаза. Отлично. Путь вент проложен. Теперь мне остается только выкопаться, и игра решила напомнить мне, в чем смысл этого челленджа, снеся мне половину урона от динамита. Отлично. Но я не послушал совет и начал строиться кристаллу, что и послужило ошибкой. Отлично. Теперь заново идти туда. Вернувшись в энд, я все-таки решил пострелять по кристаллам и не попал. Меткость уровень Кромич. Я решил действовать по обычному способу. Просто ставить перед собой блоки и взрывать этот кристалл. Смотрите. Ну, в принципе, не так уж и много снесло. Теперь нужно спускаться. Но вот как это сделать, это, наверное, будет проблема, да? А, нет, TNT мне помогут. Ну, окей. Самый ответственный момент. Нужно не заложать, нужно не заложать. Да! Что ж, друзья, Майнкрафт пройден. Майнкрафт, но на меня падают динамиты. Майнкрафт, ну, дождь из динамита. Говорите, как хотите. Я даже не использовал золотых яблок. Майнкрафт, я вижу, ты прощу игру. Индеец?